Привет всем! Как вы поняли по названию этого видео, мы будем узнавать, какая же сосиска вкуснее. Приготовленная в стакане или в микроволновке. Ну вот эти сосиски. Одна будет сосиска молочная, молочные традиционные. А одна сосиска будет «Папа может». Ну, честно говоря, вот эта сосиска очень подходит ко мне ночью и заставляет меня ее есть. Так, ну о чем? Точно, вспомнил. Сегодня я буду варить одну сосиску в стакане, а вторую в микроволновке. И посмотрим, какая сосиска из этих была вкуснее. Ну, или услышим. Так, все, берем, ставим стакан с водой вот в эту. А она стоит, если что, в этом, на плите. Вот. Ну вот. Мы сделаем вот так. Да. А вот эту сосиску, когда вот это вот закипит, я туда ее брошу, она тоже закипит, потом я ее возьму и в эту хорошую микроволновку кину. Ой. Вот. Только мне надо сдержать микроволновку, чтобы с ней все было хорошо. Потому что потом я сниму на нее видео, как я буду играть на ней в доту. Значит, видео для всех мам. Смотрите, если разрезать сосиску папа не может постоять за себя, то можно на ней, смотрите, вот разрезаем. И смотрите, что я в ней нашел. Это не кликбет. Это честно. Я не знаю, как тут оказался вечерний Ургант. Уганда Наклз. Довольно вкусно. Чекайте, ребятишки. Скоро эта сосиска будет залетать сюда. Вот так. Пум. Вот. Видите, пока кипит вон та вода, а нужно, чтобы кипела вот эта вода. Потому что, вот пока что окунем. Покрестим. Так, другой стороной. Все, покрестили. Стоп. Смотри, сосиски молочные, традиционные. Папа может. В смысле? Я думаю, это разная фирма сосисок. Блин. Мы двух братьев убивать будем. Опа, кипит. Ой, кипит водичка, кипит водичка. Ну все, тебе конец. Все, можно, в принципе, закидывать эту, как ее, сосисочку. Так, она более ровно закидывать надо, потому что я так сказал. Так будем открывать или нет? Нет, все-таки. Все, пусть закипит. Я мог, в принципе, взять чайник и выкинуть его в окно. Но я решил и так воды попить. Если вот без прикола, то я хочу сделать какое-нибудь видео с тостером. Знаете, как я беру там какой-нибудь хлеб и выжигаю его просто, чтобы он вот такой вот сучочек маленький остался. Нет, я не про твоего батю. А вот такой вот, типа, хлеб, он полностью прожарился, вообще прям, от него ничего вообще не осталось. Чисто черный, вот как, ну вот не такого цвета, а прям негр, ой, какого-нибудь вот такого вот цвета, вот такой вот был. Вот. Так, вода уже горяченькая. Это уже отлично. Ой, блин, так мне лень все это делать. Ой, эпилепсия. Ну, пока что чувствуется, что она уже не такая немая, как была раньше. Жарится уже сосиска. Ну, просто в стакане интереснее, чем просто закидывать ее туда. Чисто, а если ее в блендере размельчить и попить? Намного. Чаек. Блин, его, кстати, тоже надо было подогреть, но я пока воздержусь. Давай, отдыхай. Вот когда в баню хожу, прям так же себя чувствую, кстати. Нужно, кстати, посолить, я так понял,
что без соли все плохо. Так, нужно размешать ее. Все будет здорово. Прикольно. Так. Потрогаем жопу. Да, она уже горит. Можете сами проверить. Размешиваем. О, соль. Ой, блин. Нормально? Все хорошо? Может, перевернем сосисочку уже? Я так подумал. Ну, я думаю, все можно уже выключать. Теперь надо взять стакан. Теперь надо это убрать. Ну, пусть кричит. Я тоже покричу. Кипятительная водичка. Так, давай. Давай. Ладно, теперь берем вот эту и ложим ее в микроволновку. Погнали. Ой. Думаю, крышка понадобится. Так, ай, блин. Давайте поставим на цифру, сколько мне лет дадут за это видео. Блин, я на пожизненную. Давайте посмотрим. Чё ты кричишь? Сосиска кричит? Или я кричу? Уф, он... Ай, блин, она горячая! Она горячая! Вызываем ЧС! Укутали, как младенца. После крещения. Ну, а ты что тут отдыхаешь? А она не такая горячая, кстати. Микроволновки погорячее. Да, блин, отвали от меня. Вот, та сосиска, которая в микроволновке, она пока очень горячая. Давайте не будем... Попробуем ее второй. Так. Вот она уже подрастаяла. Ай, блин, она соленая. Ну, так. Погнали, открываем. Вот так она выглядит. Кстати, довольно-таки прикольно. Типа, если сравнить, разницы нет. Ой. Солька такая. Имба. Ой, блин. Вкусно очень. Окей, оставлю немного. Теперь откроем эту. Да ты отвали от меня, не надо меня жарить. Ай, блин, еще ногтем ударился. Подсекаем, подсекаем. Плюс. Ё-моё, отвали от меня, блин. Так. Вот так, короче, вот так она выполнена. Такая вот горячая картошка. Very hot potato. Кстати, от нее пар идет, я только сейчас заметил. Чекайте просто. А если, кстати, вот так сделаю? Теперь от меня пар идет. Я не солил, кстати, она довольно-таки прикольная. Типа, да, отстань. Это просто горит, из-за этого плохо все. Нормально. Нормально. Вкусно, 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 могу сказать. Это было довольно-таки вкусно. Так, и я определил. Из этих сосисок самая вкусная, которая была приготовлена в стакане. Знаете почему? Потому что в микроволновке чуть не сожгла мне яйца. Щеку прикусил. А вот это, да не одинаково. Ну, вроде это, которая первая папа может. Вот она была такая сочненькая, солененькая, вкусненькая. Ну, потому что я не люблю горячее. Твоя мама была исключением, честно. Ладно, вот. С вами был я, меня зовут Чайник. Всем удачи и всем пока. До следующего видео.